Всем мягкого дня, летнего утра, кому как. И сегодня мы поговорим о кашле. Да, самый распространенный и частый вопрос по тесту — это кашель, ну, в принципе, как принять родную кожу. Потому что сейчас мы поговорим о виде кашля и о их лечении. Начнем с видов. Виды — это белый, зеленый, желтый, красный и черный. И в принципе, вы скажете, да, ну да, все понятно, но поговорим о их лечении, потому что многие сейчас говорят, что они лечатся все лечатся яды. Поэтому поговорим так, сделаем так. На данный момент так, сейчас вспомню точно всех лечений. Ага. Так, белый и зеленый лечатся, мятой, да. Желтыми лечатся медуницы, эти только только вот медуницы, грубо говоря, больше ничем. Может быть, еще можно мяту дать как-то, но точно не могу сказать. И также красный и черный он неизлечим. Вроде бы красный еще лечится ягодами, какими-то ягодами можжевельника с чем-то, но точно не могу сказать. Также черный или же красный кашель в оригинале, в книге, грубо говоря, у него есть какое-то другое название, точно не могу сказать, но все равно мы будем заходить на сайт, рассматривать подробности и вообще, грубо говоря, начнем с того, что как понять то, что игрок списывает, потому что потом слово медуза, она будет все в тегах или же без ошибок, потому что, насколько я знаю, сколько я когда играла за Глаштова и проводила тесты, кстати, вот тут сверху должна быть подсказочка грубо говоря, паролям. Я надеюсь, я оставлю или же уточню в конце видео. Так, да, то, что кашель — это достаточно, такая болезнь, то, что и в книгах ее называли по-другому. Последние два кашля, красный и черный. И сейчас пойдемте на сайт, где я повторяю и вообще проговариваю травы. Вот. Что ж, заходим на сайт. Заболевания дыхательных путей. Здесь смотрим, буду сама искать, Так, заболевания. Не вижу. Ага. Тут на самом начале. Да. Заболевания дыхательных путей. Как бы самые распространенные болезни у котов бывают белый и зеленый кашель. Первый. Легкая простуда. Дано форма второго воспаления легких вообще. Если носить белый кашель, он легко может превратиться в зеленый, то есть, в более усложненный. То есть, давайте поговорим, как я говорила вначале, то есть идет белый, зеленый, желтый, красный и черный, как-то так. И скорее всего, даже не знаю почему, но давайте дальше. Часто болезни превращаются в целую эпидемию. Как я говорила, то, что вот звездные предки приходят и говорят, что будет такая беда в племени. Это особенно опасно для старейшин, королев и котят. То есть, грубо говоря, они могут погибнуть, умереть от кашля. Продолжим. Для лечения кашля используется кошачья мята. Мята. Либо целитель грозового племени — это облачник. Либо небесный целитель Мика. Первым открыли ее лечение не воздействие, грубо говоря, стало основным лекарством. Да, и сейчас забыла уточнить то, что используется бурачник.
Так, давайте поговорим так. Ага. Поговорим о желтый кашель. Я не вижу, где написано. Наверное, написано, но я просто не вижу. Так. Ну, тогда поговорим помним об еще одном виде кашля, такой тёмочный. Это вроде бы вот в оригинале это вот есть то ли красный, то ли черный кашель. Для лягушек раньше росла для его лечения трава, но люди, они, грубо говоря, истребили ее. Ну вот и мы видим желтый кашель, как я говорил, он лечит медулицей. И, грубо говоря, да. Да, ну вот и упоминание про смертельный черный кашель. Он, подробнее о нем нечего сказать, потому что он, грубо говоря, еще неизведанный. Но можно прочитать стадик. Да. Так. Все, да. Раньше черный кашель назывался зеленым кашлем. Это я вам неправильно сказала. В оригинале все, но вы уж простите меня, исправляюсь, то что раньше зеленый кашель назывался черным, но потом появился, грубо говоря, красным. Грубо говоря, стали делать по степям, по ступеням с малой опасности до большой. То есть, про черный кашель нельзя исключить, поэтому он неизлечим. Желтый кашель мы не будем прорабатывать, я думаю, потому что тут и так все понятно. Так, упоминается красный кашель, который еще опаснее, чем зеленый. Когда кто-то заболеет, он начинает кашлять кровью. То есть, грубо говоря, особо неизвестно ничего. Как-то так, в принципе. То есть, я надеюсь, оставлю ссылку на сайт в описании. И там вы сами проработаете все травы, все виды, грубо говоря, все болезни вообще. А на этом все. Всем пока-пока.